девушку повстречал, подвернулся случай. Он к себе пригласил, чтобы я покушал. Усадил меня за стол, поляну накрыли, приготовился я кушать, а там знать, что беля. Два кусочка колебаски у нее лежали на столе, а меня видели с бара. Который жарились на вертеле Я до тещи завитал, Подвернулся случай Меня теща целевал Бо я зять был лучший Говорила щедрый стол Для меня на крылья Посмотрел я на тот стол А там знать что было Два кусочка колебаска лежали на столе Она рассказывали мне сказки Что много кушать вредно будет мне Я в ресторан зашел, подвернулся с лючай Подошел официант, чтоб заказ мой слушать Заказал я шауру чтобы много было Он принес, я посмотрел, а там знать, что было два кусочка. Колебаски ко мне на стол официант принес. Потом рассказывай мне сказки. Я в кафешечку зашел, подвернулся случай. Там шашлик я заказал, из барашка лючий. За него я заплатил деньги все, что было. Приготовился поезд, а там знать, что было. Два кусочка колебаски были нанизаны на шампуре. А повар говорил мне сказки что много кушать очень вредно мне. Заглянул я на фуршет, подвернулся с Хоть у меня нет билет, очень хотел кушать. Я мечтал, чтобы икрой черный угостили. Посмотрел я на поднос, а там знать, что билет. Два кусочка Все скромненько лежали, лакей рассказывали мне сказки, что я и так. Лето я зашел, подвернулся с лючей. Я пока каль хорошо, стали у меня лучше. Потянулась я рука, где бумага била. Хотел взять бумажку я, а там знать, что била. Одна великая колебаска за шпагат привязана била. Такой бумаг. не видел в жизни никогда. Я таксистом працювал, подвернулся случай, пассажиров я катал, был таксистом лючим, как то женщину подвел, она заплатила, думал деньги мне даля, а там знать, что были. Два кусочка Нуля женская рука, А потом строила мне глазки, Видать, что денег у нее нема. По зарплату я пришел, подвернулся с лючай, На заводе працювал, Слесарь был я лучший, Кошелек мой взял кассир, а потом закрыли, Думал, день Положил, а там знать, что были. Два кусочка колебаски у меня лежали в кошельке, а он рассказывал мне сказки, что много денег нахер они мне. Я зашел у казино, подвернулся с там хотел срубить бабло Так, на всякий случай Фишки я купил крупье Сколько денег было На рулетку посмотрели, А там знать, что было Два кусочка колбаски На рулетке жирные лежать А тот крупье травил мне сказки Что так я деньги не смогу програть банки я кредит узял, подвернулся случай, чтобы с баксами пойти в ресторанчик лучший. Я заполнил формуляр ручкою с чернилом, думал доллары дадуть, а там знать, что было. Два кусочка колебаски протянуть Коси в своей руке, а я хотел, чтоб были Которые так нравились мне Я сказал ему, зараза Нахер мне твоя, блин, колбаса Ты дай мне денег, сколько надо А он так дежливо после меня я никуда не хожу, меня тоска мучит. Дома целый день сижу, жду хороший случай. Но теперь, если пойду, я гулять денечек. На всех выпадок возьму кольбасы кусочек. Два кусочка кольбаски я ношу с собою уже всегда. И всем рассказывают сказки, Что без колбаски жить никак нельзя. А два кусочка колебаски У кармани я ношу всегда. И всем рассказывают сказки, Что без колбаски жить никак нельзя. What?